Привет, и это мое новое видео. Сегодня я у подружка мы снимаем да. ее обзор на ее куклу Клодин музыкальный. Писатель. Давайте сначала перейдем до коробки. Давайте ну, пока... она будет искать про коробку, я про саму. Так, вот такая была коробочка. Вот тут как всегда, чтобы кукла была видна, если раскрыть, видим такой герой. Ну, горбик. Так, тут там Как всегда название. Тут там, ну, застепка такая, да? Тут Клаудин мультяшный. Держит значок свой. И тут музык музыкальное шоу пишет. Так. Тут такой необычный, видите, логотип. Тут еще он с наушничками идет. Кто не видит, может кто-то приглядит. Ну вот. Коробка, в принципе, хороша. Но она немного примерилась теперь это распаковка, да, Марина? Марина со мной распаковывала. Mm -hmm. вместе. Mm -hmm. Да, вот. Э, вот сзаду. Тут, а, ну, тут Минстер Хай название. Тут а, название, Клоудин держит зачаг. И тут -то есть еще такие дополнительные отдельные куклы. Это Венера. Эби тоже музыкальный фестиваль, но ну, еще есть такая поле, большая коробка, там клод и дракулавра идут. Музыкальный фестиваль. Тут, ну, тут рассказ всякий, там, если сеть закрыт, там будет рассказ, э, почему пошла, м, короче, э, блин, как я, Клоудин на музыкальное шоу. Ну, всякое такое. И внутреннее тут такое было. Клоудин была, в принципе, да, подожди. Вот так была прикреплена, мне помогла тетя Юля, короче, жена моего крестного, распаковать куклу. Еще, да, Марина? Угу. Тут были, ну, такие диски, которые, потеки, тут звездочка, ну, тут всякие такие штуки, а тут колонки, чтобы слушать музыку. А теперь -то кукла. Теперь про куклу рассказываю я. Давайте начнем с ее волос. Все волосы у нее такие обычные, длинные коричневые, как у обычный кладин. Только тут у нее есть такие, как бы очень красивые э, светлые, как желтые у Бладинки, золотые, опять, светлые. Также у нее на ушах есть вот такие вот э, сережки золотые. Ну, тут один потерялся на этом ухе, но ничего. Также это ее украшает. Также ее макияж. У нее бледно-малиновые губы, ну, с ее обычными клыками. Потом у нее фиолетовые такие тени. Ну, а сверху у нее такие, как бы, золотые светленькие. Потом ее костюм. Костюм у нее такой фиолетовый, очень красивый комбинезончик. Э, Все-таки а ну, луны, звездочки, всякие такой вроде Монстр Хай, школа монстров. Ну, не очень монстров, а там ее значок, типа Каладина Вульф, там оборотень. Ну, и все такое. Потом, э, он такой, тут есть еще оттенки черного сверху. Ну, и также у нее есть такой один ремень черный. Потом у нее есть на руке одной э, три браслета. Два черных, один золотой. Потом на второй руке у нее есть такая черная перчатка с золотой такой ленточкой. У нее сапожки, сапожки у нее вот такие вот золотые с такими украшениями молнии и такие каблуки, очень красивые, черные каблуки. Просто Они как настоящие. Да. В общем, кукла, она шла, ну, без всякой расчески, без всякого такого дневника, потому что это не базовая, а другая. Ну, она шла с ее ну, с дышком, дышком, но... как она изображена на коробке. Ну, я ее в сумке э, Да, она в сумке у нас хранится, потому что и она сегодня... может легко потеряться. А давай сейчас снимем сейчас сниму обзор, где я буду куклу носить. Ну, в общем, всем пока, всем своё